Всем добрый солнечный день, и я, как всегда, рад приветствовать вас на моем канале по обзору бизнес, премиум, элитной недвижимости в Крыму. Сегодня я нахожусь в прекраснейшем Севастополе. Это отличная новость для всех собственников элитной недвижимости, ведь мы с моим партнером открываем здесь офис агентства недвижимости Breeze House. Телефончик сейчас указан на экране, поэтому всех собственников прошу смело обращаться. Ну а показать я вам сегодня хочу просто ультра стильный объект, мечту любого дизайнера или любого эстета, который хочет жить в большой просторной квартире. Более того, эта квартира двухуровневая, с огромными площадями, с классными террасами, с видами на горы, на море. Не будем откладывать с вами в долгий ящик и начинаю показывать вам ультра стильный современный пентхаус в Севастополе. Черное море знает наши секреты, белое солнце скучая помашет ветром. Мы можем сжечь все мосты на этой планете, останутся только воспоминания и пепел. Волны о скалы губы кусали, мы хотели улететь далеко стаей, высоко подняться в небо, словно мы птицы, и упасть камнем вниз, а воду разбиться. Ну что, начинаем мы наш обзор, как обычно, с самого входа. Вы видите здесь светлый оттенок стен, очень красивые и гармонично вписавшиеся сюда световые приборы. Здесь, в принципе, все достаточно лаконично. Почему я и сказал, что этот пентхаус является мечтой любого абсолютно дизайнера или эстета. Посмотрите, например, на эти двери скрытого монтажа. Все здесь светленькое, большое, объемное. На полу у нас шлифованный травертин, натуральный материал, более того, обладающий еще подогревом. Сейчас подо мной находится паркетная доска из натурального дуба. А зашел я сейчас в кухню, совмещенную со столовой. Также большие пространства, позволяющие разгуляться, в принципе не ограничивающие вас в передвижении. Мне такие вот объемные квартиры всегда очень-очень нравятся. Эта квартира, в принципе, хорошо подойдет для молодой семьи с детьми, также подойдет для людей в возрасте, потому как основная зона обитания может, в принципе, находиться на первом уровне. Я вам покажу еще спальню первого уровня, и вы поймете, о чем я говорю. Здесь огромное множество натуральных материалов. Например, это покрытие, это у нас натуральный гранит. Подоконники у нас сделаны из натурального мрамора. Кухня у нас сделана под заказ. Стоимость примерно вот такого кухонного уголка составляет где-то порядка 2,5–3 миллионов рублей на сегодняшний день. И более того, есть еще своя отдельная столовая. Для фанатов нашего канала хочу сказать, что выпусков у нас будет теперь гораздо больше, как минимум, я надеюсь, в 2 раза. У нас есть новый ведущий, зовут его также Игорь, будет очень легко запомнить. Здесь у нас расположена гардеробная, достаточно вместительная, удобная, с красивыми эргономичными полочками. За моей спиной располагается так называемая гостевая спальня. Возможно, люди, которые будут жить в этом пентхаусе, будут пользоваться именно ей и, например, подниматься на 2-й уровень этого пентхауса исключительно для времяпрепровождения, для какого-то отдыха, потому что 2-й уровень в большей степени именно для этого и предназначен. Также там могут проживать, например, ваши гости. То есть сценариев использования этого пентхауса масса, он подойдет для любых возрастов. Здесь у нас располагается небольшая гостиная. Вы видите, что в ней отсутствует какое-либо крепление для телевизора, потому что собственник этого пентхауса закладывал уже сюда концепцию все-таки пользования планшетами. Балконы у нас практически все объединены с квартирой, все перепланировки, чтобы вы понимали, при этом узаконены. Здесь находится небольшая красивая библиотека. Можно на приятном севастопольском солнышке почитать книгу и посмотреть на горы Четырдак на горизонте.
которые в текущий момент покрыты снегом. Это очень нетипичная для Крыма картинка, но я вам покажу еще одну локацию в этом пентхаусе, которая расположена на втором уровне, с которой вы увидите эти горы просто идеально. Ну что, двигаемся на второй уровень. Просто не передать словами ощущения, которые ты испытываешь, когда поднимаешься на второй уровень этого пентхауса. Я бы назвал это каким-то вот французским таким балконом. Хочется сюда посадить какую-нибудь кустовую розу. И выходя сюда, как я и сказал, в лучшем виде ты просто видишь великолепные крымские горы, горы Четырдак, видишь невысокую частную коттеджную застройку, хороший коттеджный поселок. Более того, здесь в непосредственной близости располагается хороший, такой достаточно крупный парк. Ну а повернувшись свой взор в правую сторону, ты видишь идеальный горизонт моря. Просто прекраснейшая терраса, более того еще со своим камином. Я бы с удовольствием коротал бы здесь вечера, зимние, летние, какие угодно. Эта терраса хорошо утеплена, загидроизолирована. Более того, вы можете поливать всю растительность, и вся вода уходит в специально отведенную ливневую канализацию. Более того, в этом пентхаусе также есть своя большая объемная спальня со вторым светом. В принципе, она может быть использована как угодно, как некая хобби-комната. В данном пространстве можно делать все, что угодно. Собственник установил здесь домашний кинотеатр, установил электронное фортепиано. Ну а если у вас совсем маленькие детишки, наверху для них есть отдельное чердачное пространство. Там можно спокойно расположить детскую кроватку, организовав некое такое детское скрытое пространство. Вот эта растительность, кстати говоря, сюда также вписывается идеально. Я бы, как человек, который любит много-много зелени, растений, разбавил бы как раз вот этот вот светлый оттенок данного пентхауса именно красивыми зелеными растениями. Ну что, двигаемся с вами дальше? Ну что, двигаемся с вами дальше. Помимо прекраснейшей террасы, в этом пентхаусе также есть необходимое техническое пространство, постирочная, кладовая, укомплектовав которую вы будете обеспечены всеми необходимыми бытовыми нуждами. Здесь у нас расположился общий санузел. Наконец-то мы с вами оказались в мастер-блоке. Мастер-блок у нас достаточно просторный. Окна этого мастер-блока выходят во двор, поэтому здесь абсолютная тишина и спокойствие. Вы видите, как я и говорил, что это мольберт, это чистый лист, который вы можете укомплектовать так, как вам угодно, оформить его дизайнерски, подобрать световые приборы какие-то, да, все, в принципе, что вы захотите. Более того, когда вы узнаете цену этого пентхауса, вы будете приятно удивлены. Осталось здесь сделать вот самые-самые приятнейшие хлопоты. То есть добавить какую-то мебель, добавить какие-то предметы интерьера, декора. За спиной оператора сейчас располагается большая просторная гардеробная комната. Вы видите, что в этих гардеробных комнатах также есть световые окна. Этот пентхаус, вот куда бы ты ни зашел, везде обладает источниками естественного света, которые создают некую игру теней. В этом мастер-блоке у нас расположен санузел, который я просто обязан вам показать. Алло, это кухня. Мне, пожалуйста, бокальчик шампанского, икру и клубнику. Ну что, в этой ванной до меня никто никогда не лежал, не купался. Абсолютно новая сантехника. Более того, очень хороших, известных мировых брендов. Вид из этой ванны тоже меня очень радует. И еще меня очень сильно порадовали габариты этой душевой кабины. Обожаю просто, когда душевые кабины большие, крупные,
позволяющие крутиться, мыться как тебе угодно. Более того, все санузлы в данном пентхаусе оборудованы системой защиты от протечек, подсоединенной к центральному электричеству. Не на батарейках, как это обычно делается, а именно те, за которыми вам не придется абсолютно следить. Вы видите, какие здесь просто великолепные габариты. Вся ванная оборудована с теплым полом, и именно в этом месте тоже. То есть вы можете здесь стоять, выйдя с душа, вытираться полотенчиком, и ваши ножки уже будут на теплом полу. Ну что, заканчиваем наш обзор прекраснейшей локации данного пентхауса, а именно на супер видовой террасе. Как я и обещал, хочу вам рассказать про этот камин. Он по-своему технически уникален, обладает камерой вторичного дожига, что позволяет экономить дрова. Более того, это дает красивейшую картинку, поскрипывание. Это камера, которая регулирует подачу кислорода в этот камин. Экологичная история, которая купирует весь дым, выходящий из данного камина, в общем-то, что не напряжет абсолютно ваших соседей. Хотя все соседи здесь друг друга знают, дружат, общаются, потому как это закрытый двор, закрытая территория. Более того, этот пентхаус обладает своим парковочным местом дополнительным, в котором вы можете разместить вплоть до какого-то автодома. То есть оно просто огромное. Если необходимо, можете еще докупить или арендовать дополнительное машиноместо. Хотя, в принципе, машиномест во дворе также предостаточно. Кого заинтересовал этот двухуровневый ультра стильный пентхаус, обращайтесь в нашу компанию. Кому не хватило технических характеристик или другой информации, читайте об этом объекте на нашем сайте. Кто еще не подписан на наш телеграм-канал, где вы можете наблюдать огромное множество интересных и важных новостей, вот таких вот классных элитных объектов, обязательно подпишитесь. В правом углу экрана сейчас появится QR-код. Кто смотрит наши обзоры с телевизора, наведите экран своего смартфона на QR-код и перейдите по ссылочке на экране. Кто смотрит наши обзоры с телефона, в закрепленном комментарии будет указана ссылка. Также ссылка будет указана в описании под данным обзором. Ну что, как всегда, с любовью для вас, я вас всех, как и себя, поздравляю с открытием севастопольского филиала агентства недвижимости Breeze House. Теперь роликов будет еще больше. В Севастополе огромное множество просто ультра крутых домов. Мы для вас заготовили уже где-то порядка 20 различных съемок, поэтому контента веселого, классного, просто вот такого бодрого, элитного будет теперь хоть отбавляй. Скоро я познакомлю вас со своим новым ведущим, поэтому обязательно подписочка с вас, лайк с вас, и как обычно обнимаю вас и до встречи на следующей неделе. Холод наших мыслей мы затушим, как огонь, опадут все листья, не сожмет ладонь ладонь, осень заберет тепло. А до следующем году ветром теплым, будто с моря, кто-то скажет: я тебя люблю.